Приветствуем вас на нашем сайте optomperchatki.ru. Посмотрите, как смотрятся трикотажные перчатки. Посмотрите, как они сидят на руке. Трикотаж это самый кодовый товар в начале сезона. Он начинает продаваться в розницу уже с середины августа. Для клиента это как носки, поносил один сезон и выбросил. Нереально много цветов. Розничная точка с цветным трикотажем превращается в нарядную яркую елку. Мимо вашей точки точно не пройдут покупатели, если вы будете иметь достойный разноцветный ассортимент трикотажа. Отличные продажи в Роднице обусловлены в низкой стоимостью. Их можно продавать по цене от 300 до 900 рублей. Цену ставьте в зависимости от подклада. Подклад у трикотажа тоже, как и у кожи, бывает разный например, плюшевый, махровый или вообще без такового. Кашемир. Кашемировые перчатки имеют своих клиентов. Из года в год на розничные точки подходят клиенты и спрашивают кашемировые перчатки. Кашемир бывает одинарный, бывает с двойным подкладом, бывает на плюше, с махровым подкладом. Идеально сидит на руке. Тоненький, хорошо облегающий руку, недорогой, огромное количество цветов. Цена закупа от 80 рублей до 250 рублей. Продажная розничная цена от 400 до 800 рублей. И текстильные и кашемировые перчатки бывают разной длины. Наши рекомендации. Рекомендуем обязательно данную категорию иметь в начале сезона, потому как именно в начале сезона это самый ходовой товар.